Привет, друзья! Как вы знаете, в России постоянно ужесточается законодательство, и власти возбуждают все новые и новые уголовные дела, как против оппозиционных политиков, так и против активистов. Совсем недавно по статьям о военной цензуре к 7 годам лишения свободы приговорили Алексея Горинова и отправили в СИЗО Илью Яшина. Художница из Петербурга Саша Скочеленко до сих пор находится в СИЗО всего лишь за антивоенные ценники в магазинах. Несколько других граждан также арестованы. По сфабрикованному уголовному делу отправили на 4 года в колонию Андрея Пивоварова. Но смелые люди не перестают выражать свой протест как против войны, так и против путинского режима, который эту войну устроил. Причем разными способами. Кто-то расклеивает антивоенные листовки или пишет антивоенные надписи и рисует граффити. Кто-то выходит на пикеты, а кто-то и вовсе поджигает военкоматы и пускает под откосы поезда с военной техникой врага, так сказать. Все эти люди так или иначе ведут борьбу против фашистского путинского режима. К сожалению, ситуация в России сейчас такая, что государство злоупотребляет наделенными полномочиями в целях дальнейшего удержания власти кучкой военных преступников и пользуется силовыми структурами как оружием против несогласных с ней и против граждан, осуждающих войну. То есть применяет политические репрессии, используя в политических целях не по назначению полномочия, которыми наделены правоохранительные органы для борьбы с настоящей преступностью. Как в данной ситуации дать путинским гестаповцам меньше шансов поймать вас, если вы решили бороться с преступной властью одним из нестандартных способов? Я расскажу, какие правила следует вам соблюдать в таких случаях. Дам очевидные советы, чтобы у карательных органов было меньше шансов задержать вас. От вас потребуется досмотреть это видео до конца, поставить лайк и подписаться на этот канал, если вы еще не сделали этого. Итак, поехали. Вам, наверное, всем уже известно, в том числе из моих видеороликов, что правоохранительные органы в России имеют практически неограниченный доступ к информации о ваших мобильных средствах связи. Кстати, к мобильным средствам связи относятся не только сотовые телефоны, но и различные модемы, планшеты и прочие устройства, которые используют сотовую связь, то есть которые имеют установленную сим-карту. Так вот, первое, почему вас могут вычислить, это ваше мобильное средство связи. Вы выходите из дома, берете с собой сотовый телефон, который включен. И что он делает? Правильно, он соединяется с вышками сотовой связи. То есть он подключается к так называемым базовым станциям. Информация о имей и сим-карте вашего телефона с привязкой к базовой станции остается у оператора. Вся эта информация может быть легко получена силовиками в любое время, даже спустя несколько месяцев. А по так называемому закону Яровой в течение 3 лет. Правда, из-за санкций режиму становится все сложнее, а может и вовсе невозможно выполнить условия этого закона, поскольку попросту нет оборудования для хранения такого большого массива информации. Как я уже говорил ранее, силовикам достаточно провести одно какое-либо оперативно-розыскное мероприятие, и все данные о базовых станциях, к которым подключался ваш телефон, с точностью до секунды будут у них на столе. Соответственно, и наоборот, они могут получить всю информацию о всех телефонах, подключавшихся к какой-либо определенной базовой станции в определенный отрезок времени. Соответственно, когда вы идете клеить листовки, рисовать граффити или раскрашивать что-нибудь в цвета украинского флага, или иным способом выражать свой протест и берете при этом свой сотовый телефон, он фиксируется на самой ближайшей к этому месту базовой станции. Что делают силовики, чтобы найти опасного преступника, который расклеил листовки или раскрасил название города в цвета украинского флага? Первым делом, если, конечно, на этапе осмотра места происшествия не были обнаружены отпечатки ваших пальцев или ваш паспорт, например, я думаю, они первым делом получают информацию о всех телефонах, которые подключались к ближайшей к этому месту базовой станции. Далее, получая список имей и номеров телефонов, которые были рядом с местом происшествия, они начинают отсеивать те, которые точно не могли
быть причастны к событию. Если вы, например, попадали в поле зрения гестаповцев ранее, и они знают ваш номер телефона или имейл, то они без труда выйдут на вас сразу, увидев в списках абонентов знакомую им фамилию. Если вы были в нескольких разных местах, расклеивая, например, листовки, или проводили другую антивоенную акцию, и каждый раз брали с собой свой сотовый телефон, то вычислить вас будет еще проще. Достаточно взять информацию с разных базовых станций, которые расположены рядом с каждым из этих мест, и просто найти один и тот же совпадающий телефон, который присутствовал при каждом конкретном событии и там, и тут, как говорится. И бинго, вы в руках у путинского гестапо. Поэтому не удивляйтесь, когда вы, посчитав, что соблюдали все меры предосторожности, но не оставили дома свой телефон, будете все-таки задержаны. Все сказанное выше относится к тем случаям, когда номер телефона зарегистрирован на вас или когда силовикам заранее известно, каким абонентским номером или аппаратом вы пользуетесь. Немного сложнее будет найти вас, если вы пользуетесь сим-картой, зарегистрированной на другого человека, то есть анонимной симкой. Процедура вашего поиска будет примерно такая же, но только до момента установления товарищем майором номера или имейл телефона, фигурировавшего в событии. Далее, чтобы установить фактического владельца, фактического пользователя этого телефона, силовики, скорее всего, поставят его на прослушку, в ходе которой гестапо будет прослушивать ваши переговоры и узнает истинного владельца этого телефона, то есть вас. В одном из своих видеороликов, ссылка в описании, я уже говорил, что ФСБ собирается создать базу данных email, необходимую для того, чтобы вас можно было сразу идентифицировать еще на первом этапе, то есть сразу после получения списка email телефонных номеров. Это значительно ускорит процесс политического сыска, поэтому первое, самое главное правило: никогда не берите на партизанскую акцию с собой свой сотовый телефон, и не только свой, вообще не берите никогда с собой телефон. Самолетный режим, кстати, от путинского режима вас, возможно, тоже не спасет. Следующая, очевидная для всех проблема, которая делает вас легкой добычей для путинского гестапо, это ваши отпечатки пальцев и ваша ДНК. Вы смотрели «Декстера», сериал такой? Если не смотрели, то посмотрите. Ну ладно, пересказывать его я не буду. Но чувак там здорово перестраховывается насчет своего ДНК и своих пальчиков. Использует полиэтиленовую пленку и перчатки, когда там идет на дело. Нет, не подумайте, я не оправдываю насилие, просто сериал хороший. В общем, ваши отпечатки пальцев остаются на предметах, к которым вы прикасаетесь. Но это очевидно. Неважно, какие это предметы, листовки или банки с краской или еще с чем-нибудь. Неважно, на каком этапе. Даже после повреждения этих предметов на них можно обнаружить ваши пальчики. Иногда даже ваши ДНК. Расклейщики листовок. Помните, что в зависимости от бумаги и метода расклейки на листовке и рядом с местом расклейки также могут остаться ваши отпечатки. Но не только ваши пальчики представляют угрозу для вас. У человека ежедневно по естественным причинам выпадает примерно 100 волос. Может даже больше. Во время подготовки к любой из указанных выше партизанских акций, назову я их так, например, печать или рисование листовок, ваши волосы могут попасть на ваше изделие. Если вы используете клеящее вещество, клей или скотч, то эти волосинки могут прекрасно зафиксироваться там, и дальше ваша ДНК будет в руках у путинской полиции. Этот режим уже настолько чертел, что я просто уверен в том, что силовики и расклеенные листовки на наличие ДНК сейчас наверняка проверяют. Про коктейли Молотова и остальные хлопушки я вообще молчу. Будьте внимательны и аккуратны. Следите и ухаживайте за своими волосами, за своими пальчиками. Перчатки для рук и шапочки для волос хорошо позаботятся о вашей коже и о ваших волосах. Еще немного о ДНК. Слюни, кровь и другие биологические жидкости, окурки сигарет, одежда, маски, перчатки и прочие принадлежащие вам предметы и биоматериалы. На всем на этом остается ваша ДНК. Не оставляйте это все там, где. Далее еще одна очевидность. Это следы обуви. Каждая обувь имеет свой рисунок на подошве. Некоторые следы могут содержать уникальные данные. Поэтому следы обуви тоже привлекают внимание силовиков во время осмотра места происшествия. Вы можете оставить следы обуви на чем угодно. На снежной поверхности это происходит особенно хорошо, поэтому
Очевидный совет: берите с собой какую-нибудь старую ненужную обувь, которую потом можно будет выкинуть, и ее вам будет не жалко. Ну и самый простой способ, по которому вас могут вычислить, это видеокамеры. Здесь много говорить не буду, всем все ясно. Но помните, что даже если вы используете маску и попали под камеру, гестаповцы легко могут идентифицировать вас по одежде, просмотрев записи с камер на вашем подъезде, например. Но это только в том случае, если они уже предполагают, кто им нужен. Поэтому лучше использовать стандартную темную одежду, которую лучше переодевать сразу после акции и не светиться в ней у своего подъезда. Все описанные выше способы, которыми вас могут вычислить, могут и не потребоваться гестаповцам, если у них есть хорошая агентура, то есть стукачи. Особое внимание в силовой системе уделяется этой категории лиц. И в каждом человеке органы видят потенциального стукача, который может оказаться полезным в работе. Завербованным, либо же просто стукачом может быть любой человек. Поэтому старайтесь сильно не распространяться о ваших партизанских планах и акциях среди тех, кому вы не доверяете. Для борьбы с фашистским режимом в России, наверное, уже любые способы хороши. Я считаю, что после того террора, который он устроил в Украине, после тех репрессий, что он устраивает внутри страны, путинский режим не имеет права на существование. Справедливый суд и строгое наказание – вот что должно стать финальной точкой в его истории. Что станет силой, которая сменит власть в стране и отправит под трибунал тех, кто сейчас управляет Россией, трудно сказать. Но, на мой взгляд, и к моему сожалению, мирный протест не только исчерпал себя, он уже попросту уничтожен самой же властью, которая не оставляет каких-либо иных вариантов ее смены, кроме силового. Что будет этой силой, мы в скором будущем, наверное, узнаем. Все больше военнослужащих отказываются воевать в Украине. Я хочу вновь призвать военных: отказывайтесь от участия в этой преступной войне, расторгайте контракты и возвращайтесь домой. Воюя на территории Украины, вы совершаете преступление, вы воюете за преступную фашистскую власть, которая установилась в России. Друзья, пишите ваши вопросы в комментариях, возможно, я отвечу на них в следующем видеоролике. А у меня на сегодня все. Как всегда, ставьте лайки, делитесь этим видео и подписывайтесь на этот канал. Здесь вас никто не обманет.